Бири ытык кихибитин, бир дойдулар бытын. Саха сирин саңор делге тахарбыт, аярга сайттарга кен солу телея асбыт. Республика бит бастакы президент Михаил Ефимович Николаевым Сахановотун чулу жоннорун өксүкүлär өксөй, Баглайники берем Глюмню, Максим Амосов, Платон Юнскай, Степан Аршаков, Исидар Барахов кеткендерге бирге тутар, кен туттан аттыгыт. Тыл барар Аңала Сулугун муниципальный район баһылыгар Олег Валерьевич Линеевка. Ütürgünden uvastımlar, videolarların ыңырылар ылжыттар Михаил Ефимович Соратниктара бастан туран мен ыңырепін бағарабын барабетін бір минутелер тоқты болға ұлу күйбет Михаил Ефимович сырдыр керейін ақтан санаға аркет. Мақталдың білдеретін бағарабын бұл бейінгіні бұлтын ылынан Михаил Ефимович'те бейікке өркемгілі Соратниктары бүгін келен бұл ақты кейәтер күттіғыр олырығыр бұға бағазды бейдегілі бары мақталдың білдері қайын әрі. Көтік тағыны бұсыл бейіғыптың ғырықан сылжен әдейханада ол күрдік ұлу кейбет бейі дұрдавыт қартауыт бастығы президент бейдегілі Михаил Ефимович бұсыл тонатыпчағы ер көрөммететтен сүрдәқ қомалталақ, онытын болары тұрар көсәбейіне 13 күнігер бейі ағуан алта сағын қомайыр өттен Михаил Ефимович соқ билетиге көһелінді беткен. Бейі қаңыластар бұл ұтық еспет. Төхедағаны бұл Михаил Ефимович бейге кәбетер соғын ехен кеніне мәлже өйгітер сүрәк бітер үлжә хөржән кене атын үрдіктік тұтуқтақ бұд, кене артынан қанда да болар бұд, кен тұтта қанда бағар кәпсияқтақ бітен бейі өтік еспет болар. Оныттон Михаил Ефимович бәді бұл олығын бүтәйік күндері қанда да болар күт қаңылыстар болар күтінен кен тұттun мұдын санағатын олық қағанды төхін берімен қаңылас ата қағанды кетті бәтіға кеттіге де соқтар чен бұл бейеқа келен кедігінші хүлбек керіллақ ұғаққа тұн бәтін мен бар бәтін керес тұлын әппет көрдік чен әтәбін оны тұн бәтін тұғылан онына әппетін бары жон өйдер болуқтақын ол көрдік кене әтен тұрар. Наукаға оны өрерге телердің. Наукаға өрерге тектенілер түгенге тегер қаңыластар сайдеқып ендекелер болу көткен. Оның ұттын эти-этилері бартын бейі туғанамыд ендекеден барыз бейгі сомағылығымыд ұлыспыд республикабыд дөйді сайдарын дұғарыттан үлілектәқ беттен бәйім бегетілдербін белдеребен. Мен кәне бітен ұтта манны білген Соратниктары бейгі үләбіт жонлары бейі бейді дұлақтырбыд. Бұл кірчек Михаил Ефимович үліләбінің қамнабыдың тұғынан тиектері кеге кірчек ағын сүрпет әлбәқ үліне орбыд кеге оның бейеттон мәлжі мақтана оны сүгірие сұрджар өтік еспетчен өсі тұғылан әтебет. Оның маңдық ақты кеғелер бұл сылдата Михаил Ефимовичтері күнігер сылдата қаңаласылуғыр болуқтақ нәлектерден қаз бейті қаңаласылуғыр бар нәлектері болуқтақ оның некетін кене атын үйеттер көттін өсі күзге ұлсан бейге өрелектәқ бетчен. Бұл болар тұрар әтінде 13 күнігер ел дарқан ұғаға тақсықтақ ұлыған документ олонға бұл кірчік бейіп қаңластыр әтегіт барды кейрен оныттың үнне сүрді әлбәқ қабарнақ өлі барықтақ ол өліға бары кімді торы тұрбаққыра күтті әміт бұл ұлу кейбет аты үйметі өйділерге өлелеяқта әпет жәнетібі. Жай барып болғымдағы дейін барға мақтал барғытер үсі түгін бұл кек кейәңі кәмәттікті үкітер бәй болды. Сегодня на вечере принимают
участие наши уважаемые гости, соратники и друзья Михаила Ефимовича Николаева. Слово предоставляется Афанасию Семеновичу Владимирову, заместителю председателя Государственного собрания Иль-Тюмень Республики Саха-Якутия, председателю Постоянного комитета Государственного собрания Иль-Тюмень по государственному строительству и законодательству Республики Саха-Якутия. Ütükehe oldu, gündüzlükte dolakları, asılığa, ağabağlığa, Mихаил Ефимовичтің белгілі респект коллегалара, дауыттыра. Бүгін өттің бұл ақты кеғеті телебекітігер, мұнарбүктігер мақтанабын. Онда манныге тепін барым. Добрый вечер, дорогие земляки, глава УЛУСа Олег Валерьевич, соратники, друзья Михаила Ефимовича. Сегодня вечер воспоминаний. Накануне его дня рождения мы проводим впервые без Михаила Ефимовича. И то действо, которое сегодня показали здесь школьники, молодые люди, многому в душе и в мыслях прибавляет не только силы и энергии, но и вдохновение. Казалось бы, мальчик, который уселся на крыльце, да, здесь с босыми ногами, внизу девочки очень красиво и грациозно показали волны, ласковые волны наших берегов. И, наверное, этот мальчик играл маленького Михаила Николаева на берегу нашей необъятной реки. Помыв ноги, он, как говорится, хотел взлететь и посмотреть на землю наши с высоты птичьего полета. И жизнь его такая же широкая, как наша полноводная Лена, бескрайние просторы, и работал он действительно благодаря своему особому характеру, в который вкладывалась безграничная любовь к своей родине, безмерное уважение людей и самоотверженный, честный труд с чистой совестью. Сегодня, когда мы проводим этот вечер воспоминаний, мне бы хотелось остановиться на тех моментах в жизни, которые мне помогли стать на ноги, укрепиться. Во-первых, Михаил Ефимович всегда относился к своим землякам с надеждой. Он говорил: вы, вот как сейчас глава сказал, должны соответствовать своему имени хангаласов. Вы ничем не отличаетесь от других народов мира, от других, кто живет в других странах, в Европе там, или в Америке. Вы такие же равные. У вас тоже есть две руки, две ноги и одна прекрасная голова, которая может мыслить, думать так, как думали наши предки. Все наши встречи в основном проходили именно под таким вот лейтмотивом. Да, нам доставалось, вы все прекрасно знаете, да? Всегда встречи начинались дружелюбно, но иногда Михаил Ефимович достаточно жестко подвергал наши действия критике и требовал от нас соответствующих необходимых действий. Действий для чего? Ради чего? Мы все свои дела делаем для людей, для окружающих, для родных, близких, для Родины. Поэтому сегодня я вот хотел бы предложить, чтобы так как вот здесь прозвучало, те проекты, которые нужны детям, нам, всем, да, Родине, мы к 13 ноября подходили с какими-то определенными достижениями и отчитывались перед Михаилом Ефимовичем за прошедший год. Вы посмотрите, какая огромная территория, одним из указов
одним из первых указов было создание особо охраняемых природных территорий. Да? И нигде столько земли нет, которые находятся под этим статусом. Сегодня Хангаласский улус бурно развивается, особенно сфера туризма и так далее. Люди устремляют взоры. Федеральное законодательство сегодня позволяет здесь приобретать дальневосточные гектары и так далее. Но что будет с памятью без земли? Земля хранит все наши движения прошлых лет. Наверное, мы должны, отчитываясь перед Михаилом Ефимовичем, сохранить свои земли так, чтобы они напоминали нам о славных традициях нашего народа. Эту работу мы начали, и здесь я благодарю Жерский наслед, Тумульский наслед, которые последовали предложениям руководителя департамента по охране культурного наследия Макарова Николая Афанасьевича и сделали такие территории. Я предлагаю долине Аркяне тоже подобным образом для будущих потомков сохранить. Мы сейчас с главой Небегонского наследия об этом говорили. Я думаю, что в ваших силах, как руководителя муниципального наследия, так и как гражданина, это сделать. Михаил Ефимович требовал, чтобы каждый из нас что-то делал. Вот здесь у нас присутствуют энтузиасты, которые много делают. Я впечатлен выставкой ребят, которые у нас занимаются под руководством Харитонова, да, Александра Васильевича, художественной школы. Я думаю, что не менее самоотверженно работает Виктория Владимировна Алексеева, руководитель музыкальной школы. Да? Есть у нас энтузиасты, которые проводят очень огромную работу. Прокопий Романович Наговицын, например. Да? Я думаю, мы не только должны, как говорится, развивать, оберегать и с ними вместе жить. Но и многие другие, я только назвал, вот, как говорится, те, кто сегодня здесь присутствует. Каждый из них делает такую работу, когда что-то ребенок творит, что-то делает. Я бы это назвал, простым словом, ремесленничество. Да? Что мы делаем сегодня? Что мы создаем? Поэтому предлагаю главам поселений, которые сегодня здесь тоже присутствуют, над этим подумать и к 13 ноября держать отчет перед своим населением, что делается и что, какое полезное дело делают люди в их наследах. От себя хочу заверить, что став народным депутатом, благодаря вашей поддержке, я не хочу стоять в стороне, не быть, как говорится, тем человеком, который пользуется только этим статусом, а вместе с вами работать и творить. И тоже на Николаевских, как говорится, наших встречах, воспоминаний, буду отчитываться перед вами о проделанной работе. Я желаю вам крепкого духа, неиссякаемой энергии, любви к Родине и жить по-николаевски. Спасибо. Слово предоставляется Матвею Васильевичу Мучину, государственного и общественного деятеля Республики Саха-Якутия, лауреата премии Петровской академии наук и искусств за верность России, почетного доктора образования Российского педагогического университета имени Герцена, кавалера ордена Дружбы, кандидата педагогических наук, заслуженного работника народного хозяйства Республики Саха-Якутия. Уважаемые друзья, позвольте от имени старшего поколения вас всех искренне поздравить с наступающим днем рождения нашего первого президента Михаила Ефимовича Николаева. Мы, старшее поколение, признательны Хангаласской земле за ваших выдающихся сыновей Тыгына,
его внука Мадары Базекова, князца Суфрона Суранова, Ильи Шадрина, Ксенофонтова и других, которые стояли на истоках государственности нашей Якутии. Мы глубоко благодарны хангаласам за ваш выдающийся сын Михаил Ефимович, который родился на благословенном берегу Великой Лены, на просторах Дальнеркени, предопределенной судьбой, который возродил и взрастил корни жизненного саха. Дорогие друзья, в прошлом году, в 22 году, может быть предчувствие приближения этой страшной конца, Михаил Ефимович проводил симпозиум в Качекарцах. В честь 110-летия со дня написания Алексеем Ильичем Колоковским письма якутской интеллигенции. Алексей Алексеевич в свое время писал в этом письме, глубоко раздумывая о будущем нашего народа, писал: перебираться ли нам Америке, Китаю, Японии, но эти номера не проходят, так как они быстро нас задавят в борьбе за существование. И белоглазый, большерусый Нуча, не говоря уже о предании православной веры, он ближе, милее и роднее их, за исключением некоторой части образованных русских. Он такой же отстал полудикарь, и как мы, не способны обижать нас, наивный добряк. Мы должны всю свою будущую жизнь связать с этим великим народом. И писал, что единственным рациональным следствием этого является наша культуризация и слияние с русскими. Право, помесь последним дает хорошие плоды. Это письмо было написано 110 лет тому назад. И как раз 110 лет спустя Михаил Ефимович свое последнее большое крупное мероприятие, когда он выступал перед большой публикой, это вот последнее его выступление, может, он предчувствуя это, проводил в Качекарцах. Поэтому мы все должны вчитаться в выступление Михаила Ефимовича, что он говорит. Потому что Алексей Колоковский был великим пророком, этнографом, философом, который подавал идею и предопределял, каково должно быть будущее нашего северного края. И единственным реализатором этой идеи стал ваш выдающийся сын Михаил Ефимович Николаев. Он 70 лет спустя, после вот этого письма, когда это письмо лежало под сукном, было в забвении, никто не знал об этом. А все-таки наша современная жизнь полностью была расписана в этом письме. Михаил Ефимович в 1991 году на третьем съезде народных депутатов РСФСР говорил, что в этот драматический период в жизни российского государства Якутия считает себя частью России и желает остаться самостоятельной суверенной республикой. И Якутия желает
наравне с другими республиками подписал свой договор самостоятельно. Значит, если Алексей Кулаковский говорил, что мы должны всегда быть в единстве с великим русским народом, Михаил Ефимович на практике все это и реализовал. Поэтому я думаю, что если кто не был знаком с господином Михаила Ефимовича, пожалуйста, найдите, вчитайтесь. Это может прощальное, последнее послание нашего президента, нашему якутскому народу, нашей республике. Конечно, можно было бы очень много говорить. То, что он сделал для образования и просвещения, тоже он отталкивается от постулатов Алексея Алексеевича Кулаковского, который в свое время говорил, на заре 20 века, когда у нас вообще сплошная безграмотность была, он говорил: 99 наук, дивно божественно переняв, дружно жадно себя питав. Да, мы ученостью богатим души земли Ланфа. А реализатором этого посыла является работа и деятельность Михаила Ильича Николаева. Если в 90-х годах мы по программе Организации Объединенных Наций Якутия занимала среди субъектов Российской Федерации по образовательному уровню, по развитию человеческого потенциала 41 место, то спустя 10 лет после президента Михаила Николаева мы по этому показателю занимаем уже 8 место. Это был колоссальный прорыв благодаря мудрости, системности, последовательности Михаила Николаева. Ну, много говорить, наверное, желаю много говорить. Я только лишь скажу, что выдающийся математик прошлого, который жил 200 тысяч лет тому назад, Пифагор, говорил: две вещи делают человека богоподобным: жизнь во имя общества и правдивость. Этим двум критериям полностью отвечает Михаил Ефимович Николаев. Пусть его светлая душа найдет вечный покой в божественном раю. Спасибо. Слово предоставляется Юлии Николаевне Григорьевой, государственному и общественному деятелю, председателю Высшего совета старейшин Метик-Сюбель Республики Саха-Якутия, обладателю почетного знака имени Софьи Сидоровой, заслуженному работнику народного хозяйства Республики Саха-Якутия, почетному гражданину Республики Саха-Якутия. Добрый вечер. Я сегодня хочу вспомнить, как 3-4 года назад Михаил Ефимович Николаев заговорил, что как мы будем жить без дохода, надо думать об этом. И вот членам Высшего совета старейшин поставили вопрос, чтобы как-то решить этот вопрос. А вдруг все магазины закроются, а у нас в селах корова раз-два и обчелся. А как будем кушать завтра? Что кушать? Михаил Ефимович очень забеспокоился. Говорит: вы какого-то авторитетного человека вывезете из города в село, и пусть он своим родным помогает, покажет пример, как надо заниматься разведением коров, лошадей. Мы этого не сделали, да? Уже сколько лет прошло. Ни в родном Хангаласском улусе, ни в Мегино-Хангаласском. Хотя мы всем обращались. Численность коров уменьшается, лошадей уменьшается. Сейчас вот это СУО, вот это Ближнем Востоке обстановка
конечно, не очень радует. Нам Великий Октябрь какой урок дал нам? Великий Октябрь нам дал урок, чтобы был мир, мир, мир. Это первый урок. Второй урок – это чтобы у людей были чистые, истинные права на жизнь, на счастье, на образование. Поэтому мы каждый год чтим наш Красный Октябрь, Великую Октябрьскую социалистическую революцию. По-моему, нам надо уже пора задуматься о завещании. Это завещание Михаила Ефимовича, чтобы каждый человек, каждая семья имел свой доход. Ну, не буду распространяться, я думаю, что вы поймете, что завтра кушать, что сегодня кушать. Этим нам надо заниматься. Конкретно не заниматься словоблудием. Я думаю, каждый подумает. Спасибо, что вы сегодня пришли, столько народу. Вы подумайте насчет завещания Михаила Ефимовича Николаева. Спасибо. Слово предоставляется Александру Николаевичу Кимкемену, председателю Якутского регионального отделения Ассоциации юристов России, заслуженному юристу Российской Федерации, доктору юридических наук, профессору, отличнику профессионального образования, молодежной политики и физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия. Таулах Каналсулун Барлыга, район советін депутаттарын председателі, күнді бүйді дулақтырын. Бүгін Чақчыданы бейеқі ұлыс долбутулақ кие мен бүгінгі бұл театрализованный тоқтан Чақчы әме үйрен асынан оларуын тоғи таққа Михаил Ефимович Кырардағаттен қайда ұлақ бұта, қайда кейі бол бұта, туыс етес біте арлы қайды көрінне кені бәйтін етігер сығына Жадымғар Советігер, бидойтылақтырғар сығына ұлыс шөйді көрінне. Оның ұтты білден тұрар иннекі көңе бәйге ұлу кейбетін ардar қамытын республикалық бастықы президентін мәлжетін сүрек бетаттығар тұтуық бұттен, онына кені тоқтыруғар ұқсыз бұтай, кені тоққа жолыс бұтай ден ұйтыққа Қағанбағар қорытуға білім болуқтақпыд, оннықта болу ден мен әрелерпін. Дорогие мои земляки, харгаласы, дорогие гости, соратники Михаила Ефимовича Николаева, сегодня действительно накануне 86-летия нашего первого президента Михаила Ефимовича Николаева мы собрались здесь, в городе Покровске, в центре Хангаласского улуса, где родился и вырос наш первый президент Михаил Ефимович Николаев. Конечно же, для нас очень печально то, что он ушел из этой жизни, но мы должны понимать, что вечного в этом мире ничего нет. И в этом смысле я хотел бы призвать всех вас, чтобы мы жили, как Афанасий Семенович выразился, по-николаевски, ставили перед собой высокие цели и задачи и умели их добиваться. Я горд тем, что я прошел университет Николаева. 8 декабря после Юлии Николаевны Григорьевой Михаил Ефимович Николаев в 1989 году был избран председателем Президиума Верховного Совета Республики 11-го созыва. И с 3 января 1990 года я 4 года работал вместе с ним бок о бок. Сначала как помощник председателя Верховного Совета 12-го созыва, в последующем как руководитель администрации президента республики. И хотел бы сегодня отметить, что
Михаил Ефимович Николаев был очень системным человеком. Он прежде всего понимал, что для того, чтобы чего-то добиваться, нужно в первую очередь создавать нормативно-правовую базу. Мы все знаем, что право регулирует нашу жизнь вне зависимости от нашего желания, с момента рождения и до самого последнего вздоха. Об этом мы должны всегда помнить. Вот почему, возглавляя Верховный Совет 12-го созыва, вот Матвей Васильевич Мучин был народным депутатом этого легендарного созыва, он в первую очередь призвал своих коллег думать о будущем республики, прежде всего о повышении политико-правового статуса нашей республики. И я помню, что в апреле 90-го года он, помимо того, что был избран народным депутатом республики, также он был избран народным депутатом РСФСР. И помню, что в мае месяце 90-го года с трибуны съезда народных депутатов России он выступил. Это была речь программная, и он говорил о необходимости повышения статуса национальных республик. Он говорил о необходимости большего доверия регионам для того, чтобы они могли больше сил и времени и ответственности брать на себя для того, чтобы развивать свои национальные республики. И эта речь была очень уверенной, эта речь была очень убедительной, и это произвело на народных депутатов России большое впечатление, в том числе на председателя Верховного Совета России Бориса Николаевича Ельцина. И в последующем он уже создал рабочую группу, и началась работа над проектом декларации о государственном суверенитете нашей республики. Это был программный документ, который стал основой для разработки новой конституции республики, а также основой для подписания федеративного договора для того, чтобы сохранить единство нашей Российской Федерации. Более того, Михаил Ефимович Николаев очень плотно работал в Конституционной комиссии по разработке проекта Конституции Российской Федерации, которая была принята 12 декабря 1993 года, и мы в этом году будем отмечать 30-летие основного закона нашей страны. И то, что республики были признанными государствами в составе Российской Федерации, в этом большая заслуга Михаила Ефимовича. И при подписании федеративного договора работала большая группа наших юристов. Это и Афанасий Петрович Илларионов, это и Михаил Михайлович Федоров, и это Дмитрий Николаевич Миронов. Также наш земляк Василий Васильевич Кириллин был одним из ближайших соратников Михаила Ефимовича Николаева. И многие мысли, которые в то время приобретали жизненное значение, вот, формировались этой командой. И я хотел бы отметить, что в день подписания федеративного договора Республика Саха-Якутия была единственным субъектом Российской Федерации, которая подписала в этот день соглашение с правительством Российской Федерации по экономическим вопросам. В дальнейшем 25 ноября 1992 года было подписано соглашение по разграничению собственности. Вот эти два документа легли в основу того, что у нас был самодостаточный бюджет, и мы смогли перейти от плановой экономики на рыночные рельсы более уверенно по сравнению с другими субъектами. Но, конечно же, огромное значение для нас имеет то, что именно Михаил Ефимович Николаев создал акционерную компанию «Алроса», которая является сегодня главным бюджетообразующим предприятием на протяжении уже более 30 лет. И величайшая заслуга Михаила Ефимовича Николаева в том, чтобы пробить этот вопрос, убедить Бориса Николаевича Ельцина, убедить членов правительства
для того, чтобы создать такую мощную компанию, которая сегодня является компанией с мировым именем. Но сегодня мы вспоминали то, что Михаил Ефимович является отцом-основателем первых международных детских спортивных игр «Дети Азии». В следующем году пройдут уже 8-е по счету игры «Дети Азии». Благодаря этим играм мы прививаем молодым людям любовь к спорту. Мы добиваемся того, чтобы у нас за счет федеральных средств строились крупные спортивные сооружения. Ну и хотелось бы отметить, что Михаил Ефимович уделял огромное значение духовности. Именно он сделал так, что ИСЭФ стал национальным праздником. И этот день мы все, вне зависимости от нашей национальности, преклоняемся перед народом Саха и делаем все возможное для того, чтобы развивать все то, что нам передали предки. Я горжусь тем, что я 32 года возглавляю Ассоциацию национальных видов спорта игр народов Якутии «Сахада Спорт». И мы развили наши игры предков не только у нас в республике, но и на всероссийском, на мировом уровне. Это мы можем проследить на примере развития масс-рестлинга. Сегодня в составе Международной федерации масс-рестлинга присутствует 53 национальных федераций со всех 5 континентов планеты. Конечно же, в этот день хотелось бы мне призвать своих земляков к тому, чтобы мы действительно чтили от всей души память и дело Михаила Ефимовича Николаева. Как Матвей Васильевич сказал, его творческое, его интеллектуальное наследие мы должны изучить, брать под карандаш для того, чтобы эти ценные его идеи были воплощены в жизнь, как это было сделано так, когда он подписал указ номер 1 о развитии здравоохранения, и сегодня медицинский центр носит его высокое имя. Вот 13 ноября, как раз день рождения, будет открытие мемориального кабинета, посвященного Михаилу Ефимовичу Николаеву в медцентре. Это то, о чем мы говорим сегодня с большой благодарностью, то, что он учредил День матери, День отца. И эти инициативы, они уже масштабированы в целом по всей Российской Федерации, став общенародными праздниками. Он уделял большое внимание нашей молодежи. И я думаю, что та любовь, которая действительно исходила от народа, и что почувствовал наш Михаил Ефимович Николаев, она была заслуженной, потому что вся его жизнь была посвящена родной республике и нашей большой родине Российской Федерации. Спасибо. Слово предоставляется Николаю Андреевичу Барамыкину, общественному деятелю, председателю Якутского регионального отделения Общества Россия-Япония, члену Общественной палаты Республики Саха-Якутия. Үтө күнінен күнді бір дайдылақтырым, күнді қалас ұлығын вақтақтыра, қалас ұлығын балыға депутаттар. Бұл бүгін бізге амбастан Михаил Ефимович түрегі күнін кенеті оқ вәлетәні әребет. Бұлырын юбилейге ранан маннаме әлбәқ бай болан толыру зал кейі мұстан Авон 5 састақ юбилейін о сарғы төгілгетігер үшөй батыр белет әріппет. Ол өйді біл бейдінегі тұры, ол қод тұқары қала тұру ден таңдың. И уважаемые земляки хангаласы, сегодня впервые мы как-то собрались, чтобы отметить день рождения Михаила Ефимовича без него. И как-то действительно я чувствую определенную опустошенность и как-то вот отсутствие чего-то очень большого
великого, что было в моей жизни. Ну, потому что, если сказать, я 32 года общался с Михаилом Ефимовичем, и многое в моей жизни было связано с ним, с Михаилом Ефимовичем. Вот, когда в 91 году Михаил Ефимович после поездки в Японию в декабре 90 года, он дал задание найти человека для того, чтобы создать ассоциацию по сотрудничеству с Японией. И дал такую установку, что должен быть коренной национальности, со знанием иностранного языка и с опытом в бизнесе. Вот. И Василий Моисеевич Ефимов, который является зятем Хангаласского улуса, вот, он был председателем Государственного комитета по внешнеэкономическим связям Якутской ССР. Он порекомендовал меня Михаилу Ефимовичу Николаеву. Вот, и перед тем, как зайти к нему, я съездил в родной Тихтюр, и там встретился с Захаровым Алексеем, который был рабочим в Тихтюрском магазине. Ага. И вот мы как-то разговаривали, и я говорю, что вот в понедельник встречаюсь с Михаилом Ефимовичем. И он говорит, ну, если встретишься, говорит, от меня передай привет от Захарова Алексея, я его одноклассник, говорит, в детстве я его, говорит, мучил. Ага. Я, говорит, был его сильнее. Ага. И такой вот захожу к Михаилу Ефимовичу, ага, и Михаил Ефимович говорит, ты откуда? Я говорю, вот, Солженикидзевского района, село Тихтюр. Ага. Михаил Ефимович так посмотрел на меня и говорит, в Тихтюре Барамыгиных нет. Ага. Он же всех знает, все знает. И я говорю, мы приезжие, говорю, мы туда переехали. Ага. И он так засомневался, так посмотрел на меня. И я вспомнил вот Захарова Алексея, ага, и говорю, вот, вы, говорю, знаете Захарова Алексеева? Он говорит, да. Он ваш одноклассник? Он говорит, да. Я говорю, вот в субботу, когда я был в Тихтюре, он вам передавал привет. Потом, короче, этот Василий Моисеевич мне говорит, ты, говорит, от кого, говорит, президенту приветы передаешь? Ага. Я такой говорю, ну как от кого, говорю? Захаров Алексей, наш аксакал, говорит, Тихтюрский, рабочий магазина. Он такой, он был в шоке. Поэтому вот с тех пор мы с Михаилом Ефимовичем как бы работали вот во многих направлениях. И вот я хотел бы вспомнить, что во внешних связях вот Иван Васильевич Рожин, наш земляк, да, первый дипломат народа Саха, Виталий Петрович Артамонов, тоже вот наш земляк, родившийся в Улаханане. Вот, он был первым министром внешних связей Республики Саха-Якутия, и Михаил Ефимович Николаев в своей книге «Моя Якутия в глобальном мире» он написал про то, как вот мы встретились с губернатором Токио, вот господином Судзуки. Вот, и ну, так получилось, что вот Михаил Ефимович дал нам задание с Анатолием Яковлевичем Яковлевым отработать вопрос создания представительства в Японии. И я здесь, я в Москве там общался с японскими дипломатами, и они меня пригласили на прием. Вот, по случаю приезда делегации японских губернаторов во главе с губернатором Судзуки. Вот я с ним тогда познакомился. Вот, и в Токио мы организовали встречу, и Виталий Петрович, оказывается, очень поразился, когда там две башни по 44 этажа, это офис губернатора Токио, да? И там в одном здании работает 30 тысяч человек. Вот, и там зал приемов, там дверь высотой, как вот этот зал, наверное, да, метров 6, наверное, дверь. И два человека открывают там, ага, и так рассказал Михаил Ефимович, и он вот в этой книге, там есть такое подробное описание, как мы встретились с губернатором. Вот, и в 1994 году Михаил Ефимович прилетел в Японию на самолете, вот, на авиакомпании Саха-Авиа. Вот, это был не первый такой вылет на самолете, он до этого летал в 1992 году в Париж
в ЮНЕСКО отмечали столетие Аюнского. Вот, и в Токио он прилетел, и там мы проводили впервые презентацию нефтегазового потенциала Республики Саха-Якутия. И мы организовали тогда встречу с министром иностранных дел Японии господином Цутомо Хата. Вот, и Михаил Ефимович с ним встречался, и потом рассказывает, говорит, вот, я, говорит, захожу, а он мне, говорит, про острова, говорит. Там год, говорит, 4 острова, там, так далее. А Михаил Ефимович говорит, а у Якутии, говорит, отрезали 1,5 миллиона квадратных километров, а мы молчим, мы соглашаемся. Тот говорит, вообще, 4 маленьких острова и 1,5 миллиона квадратных километров. Вот, и вот мне Михаил Ефимович вот поражало то, что он на любом уровне мог вести разговор с человеком вот на уровне. То есть вот помните, здесь вот в начале 2000-х был у нас вахтер в администрации Хангаласского улуса. Вот я сейчас, к сожалению, забыл, да, как его звали, мне так неудобно. А тут этот самый Михаил Ефимович заходит в администрацию улуса, к нему подходит, здоровается, называет его по имени-отчеству, потом спрашивает его жену, как она живет, по имени-отчеству. Потом спрашивает всех его детей. Я думаю, вот уникальная память была у человека. И вот он единственный из народа Саха, кто несколько раз выступал в ООН, который встречался с лицами королевской крови, который принимал принца-консорта Филиппа, короля Англии, у нас в Якутии. То есть, действительно, Михаил Ефимович это такая величина, такой уровень, который достиг простой сын вот своей матери, которая была родом из Козловых, села Тектюрда, ямщицкой, из государевых ямщиков. Вот она работала уборщицей и истопником в школе. Вот, и он сам себя сделал, сам себя всего добился, вот, и является действительно таким огромным примером для подрастающего поколения. И вот я считаю, что вот наша задача всех, кто присутствует здесь, вот всех, кто с ним работал, чтобы его опыт, чтобы его пример смог быть передан нашему подрастающему поколению. Спасибо за внимание. Слово предоставляется Сергею Валентиновичу Попову, руководителю регионального центра выявления и поддержки одаренных детей Малой академии наук, сотруднику библиотеки архива первого президента Республики Саха-Якутия Николаев-Центр Михаила Ефимовича Николаева. Этнибу тахче бүгін отабилеттінен үділер беретінен құтырқаннақ, оны беретінен табайбеке қаз бейдеке қатыспас олталақ күннен мартын ардалегін орнаттан белден тұрар бейге қаз бейді бәйбет тұс білген бұқманның бүкіндерге ұсылы болы университетінеге дұлы қаз бейдеге Михаил Ефимович тоқсырына адай қайдақ кәпсепетейін кені кітті тоқ саналар өскәбеттерин, бәйтәлін алан, кәпсетен, жоны күтті сөйләһән, ол күндерінділер, қомайо ғайым Михаил оны баратты қайтақ ұлынар күтер әретиебет. Онна мен бұл қылғас әдейбер Михаил Ефимович қағылысқа қайтақ сыған нағарын көрдікпен тұғынан картып кәпсефін барым. Вот впервые мы с Михаилом Ефимовичем, я поступил на работу в июле 2012 года. И первую поездку мы поехали в библиотеку архив. И с этого времени, конечно, я заметил, что он особое внимание уделяет своей родной хангаласской земле, потому что так сложилось, что Михаил Ефимович, как вы знаете, был очень системным человеком, когда какие-то свои разговоры со мной, как бы со своим помощником, он
разделял на 3 этапа. Первый этап – это вот текущие такие насущные вопросы. Второй этап – это жизни республики в целом. И обязательно, как третий этап, что-нибудь про хангаласский улус, про хангаласские наследия. И приходилось готовиться. Вот, всегда вот я звонил в Хангаласский район, все, многие знают, в том числе один раз из Вилюйского улуса звонил Олегу Валерьевичу, спрашивал, тогда мы в саду были, встречались с населением, и он приводил пример Лухананский наслед, как он там организован. И я прямо во время совещания с Олегом Валерьевичем мы там очень плотно общались. И как Матвей Ильич сказал, действительно, последнее крупное совещание он провел в Хангаласской земле, в Самартае. Потом последний СЭХ свой посетил именно Ортодой до Хангаласки. Мы с Олегом Валерьевичем проводили его до конца, он рядом был. И в своем последнем юбилейном столе посадил главу Хангаласского улуса рядом с собой, за своим семейным столом. Этим он выразил уважение и выразил свое отношение ко всему хангаласскому народу, хангаласским людям. Поэтому хочется отметить, что нам очень повезло, что действительно мы можем во многих отношениях, да, будь то сельское хозяйство, будь то промышленность, будь то предпринимательство, там, любое направление, мы можем сказать, что Михаил Ефимович собирал вокруг себя действительно умных, талантливых, образованных людей и умел так организовать дело, что как бы получалось само собой то, что невозможно предположить. И из последних примеров хотелось бы отметить, многие, по-моему, не знают, да, что Михаил Ефимович очень много, начиная с практически 2012 года, наверное, может быть, и раньше начинал, но как я пришел, он перед руководством Российской Федерации ставил вопрос бедности населения, что очень много в России, в республике бедных людей, в России бедных людей очень много. И вот эти вопросы в конечном итоге вылились, его настойчивость, его упорство, его, наверное, какие-то связи, умения, знания, вылились в то, что вот этот вопрос проблемы бедности в конце концов был поставлен уже самим президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным на федеральном уровне. И надеюсь, что вот колесо, судьба России повернется таким образом, что мы в конце концов сможем одолеть эту напасть и вот на такой большой земле сможем жить без бедности. Вот это была его мечта, чтобы народ Саха, все якутяне, которые здесь проживают, опираясь на свои силы, на свои знания, на свои какие-то компетенции, повышая их, как мы сказали, непрерывно обучаясь, все-таки одолели это и стали жить в благоденствии и достатке. И, конечно, хочется выразить большое уважение и благодарность руководству республики. В прошлом году, как мы знаем, Василий Сергеевич своим указом 13 ноября объявил Днем инноваций. И я в своей статье «Хангаласском наследии» попытался объяснить, почему я думаю, что Василий Сергеевич это решил вот таким образом. Да? И я считаю, что это правильно, потому что без инноваций, без каких-то определенных компетенций, навыков, знаний, все-таки мы в таком суровом мире, с такой суровой природой, никак не сможем там одолеть холод, что у нас, как мы называем, очень сельское хозяйство, такой сложный тоже аспект. Но, тем не менее, благодаря, наверное, новым технологиям, новым знаниям нашей молодежи, как мы их воспитаем, как мы будем их обучать, наверное, они смогут эту проблему решить. И хотелось бы, чтобы Хангаласский улус, именно город Покровск, стал как инициатором и
разработчиком различных каких-то программ, не только разрабатывал, но и внедрял, воплощал в жизнь, которые потом могли бы быть масштабированы на всю республику, потому что в Хангаласском ЛУСе есть все условия. Здесь есть и хорошие угодья сельскохозяйственные, здесь есть и промышленность, здесь есть и научный потенциал, здесь есть и очень трудолюбивый и целеустремленный умный народ. Поэтому вот день 13 ноября, чтобы мы, вот как сказал Афанасий Семенович, собрались, поставили свои какие-то задачи и все-таки пришли к какому-то, не знаю, как у нас есть план развития УЛУСа, но какие-то пилотные проекты поставить на республиканский уровень, чтобы они внедрялись точно так же, как вот в территории развития местного производства. Вот такие моменты, вот это очень хорошее. И хотелось бы напомнить, что перед пандемией, ровно за год, по-моему, или за 2 года, Михаил Ильич здесь проводил совещание, мы как раз были в Улаханане, потом в Махсауллахе, и здесь итоговое совещание, встречу с главными были, предприниматели были, и он сказал, что вот, говорит, может быть, случится так, что мощностей города Якутска насчет размещения больных, насчет обучения, образования может не хватить зданий, говорит, и город Покров мог бы стать таким резервным городом, чтобы поставить этот вопрос на республиканский уровень, увеличить мощности здесь, построить здания, построить инфраструктуру, все-таки и воспитать кадры, говорит. Поэтому это как будто он предвидел вот то, что будет пандемия. Да? Вот действительно мы все стали свидетелями, какие там были проблемы. И вот те же 2 форума инвестиционных, тот же 3-летие труда, потом совещание с участием председателя правительства, все это было направлено на то, чтобы наше население, наш народ жил без бедности и благоденствия. Вот поэтому вот такие вот пожелания нашим землякам, чтобы мы, как сказали вот здесь мои старшие товарищи, жили по-николаевски. Спасибо большое.